Здравствуйте, дорогие наши читатели! Сегодня мы продолжаем рубрику «Летнее чтение» и познакомимся с детскими рассказами Александра Исаевича Солженицына, которые он специально написал для детей. Первый рассказ «Утенок». Маленький желтый утенок смешно припадая к мокрой траве беловатым брюшком и, чуть не падая на тонких своих ножках, бегает передо мной и пищит: «Где моя мама? Где мои все?» А у него не мама вовсе, а курица. Ей подложили утиных яиц, она и высидела между своими, грела ровно всех. Сегодня, перед непогодой, их домик, перевернутую корзину без дна, отнесли под навес и накрыли мешковиной. Все там оказались, а этот затерялся. «А ну-ка, маленький, иди ко мне в ладони». И в чем тут только дыша держится? Не весит нисколько, глазки черные, как бусинки, ножки воробьиные, чуть-чуть его сжать, и нет его. А между тем тепленький-тепленький, и клювик у него уже бледно-розовый, и как на маникюренный уже разлапистый, и лапки у него перепончатые, и желт в свою масть, и крыльца пушистые уже выпирают. И вот даже от братьев отличиться характером и то смог. А мы скоро на Венеру полетим. Мы теперь, если все дружно возьмемся, за 20 минут целый мир перепашем. Но никогда, никогда со всем нашим атомным могуществом мы не сможем вырастить и составить в колбе, и даже если перья и косточки нам дать, не смонтируем вот это невесомое, желтенькое чудо. Чудо утенка. Следующий короткий рассказ называется «Шарик». Во дворе один мальчик держит песика Шарика на цепи. К утенкам его посадил с детства. Понес я однажды куриные кости, еще теплые, пахучие, а тут как раз мальчик спустил беднягу побегать по двору. И я тут как тут. Снег во дворе пушистый, обильный. Шарик мечется, прыгает, как заяц. То на задние ноги, то на передние. Из угла в угол двора, из угла в угол. И морда в снегу. Подбежал ко мне, лохматый. Меня обпрыгал, кости понюхал и прочь опять побежал, брюхом по снегу. Не надо мне, мол, ваших костей. Дайте только свободу. Костер и муравьи. Я бросил в костер гнилое бревнышко. Не досмотрел, что изнутри оно густо населено муравьями. Затрещало бревно. Вывалили муравьи и в отчаянии забегали. Забегали поверху и корежились, сгорая в пламени. Я зацепил бревнышко и откатил на край. Теперь муравьи многие спаслись. Бежали кто на песок, кто на сосновые иглы. Но странно, они не убегали от костра. Едва преодолев свой ужас, они заворочились, закружились, и какая-то сила влекла их назад к покинутой родине. И были многие такие, кто опять вбегали в горящее бревнышко и метались по нему, и погибали там.